Я хочу вам на примере показать, как реализована расчет страховых взносов по пониженным процентным ставкам. Если ваше предприятие подпадает под малый или средний бизнес, вы можете это узнать на сайте налоговой, набравши там свой ННН или ОГРН. Вот, вы имеете право применять пониженные процентные ставки по расчету. Вот. Давайте посмотрим, как это реализовано в документе конец месяца. У меня уже есть расчет зарплаты, я рассчитал зарплату за апрель. Посмотрим, как это будет, как реализовано это все, как реализовали разработчики фирмы Камин. Так, расчет зарплаты, конец месяца, создать. Конец месяца это мы выбираем апрель, 30 апрель. И вот здесь вот вид тарифа у нас вот стоит налоговый режим у меня общий, вид тарифа, общий тариф страховых взносов, по которому у нас идет расчет страховых взносов, но теперь не изменились. Выбираем, для этого мы должны выбрать в апреле, если мы попадаем под субъекты малого или среднего предпринимательства, мы выбираем вид тарифа субъекты малого и среднего предпринимательства. Как вы видите, изменились сразу коэффициенты. 5% ФОМС, 10 вместо 22 ПФ страховая часть. Ну, попробуем это все сделать. Так. И рассчитать. Есть, рассчиталось. Теперь мы проведем этот документ и запустим документ, такой хороший отчет, как свод отчисления налогов. В своде отчисления налогов, если мы поставим в группировках, мы поставим вид тарифа, то мы, соответственно, увидим как разбивается у нас внутри тариф. И вот мы посмотрим, например, Иванов Иван Иванович. У него разбилось на две составляющие. То есть сама программа посчитала как общий тариф страховых взносов 0,1 и 20 субъекты малого и среднего предпринимательства. Здесь с 12 то, что у него зарплата состоит из двух этих сумм, начислены две эти суммы, то есть взяла программа сама МРОД, с МРОД она взяла 22%, а с оставшееся, то, что сверху было, она взяла 10%. Если у сотрудника маленькая, вот, например, у Сидоркина, так, у Сидоркина маленькая зарплата, я специально его делал, чтобы на нем показать. Общий тариф страховых взносов. Вот Сидоркин, если у него зарплата до МРОТа, то с него просто берется, он один раз только участвует, и все. Больше ничего никак не разбивается. Ну и так вот по остальным тоже, вот, допустим, по ФСС здесь берется у нас то, что свыше у нас свыше МРОТ не берется. Это вот для фонда социального страхования. Так вот работает вид тарифа с номером 20 субъекта малого и среднего предпринимательства. То есть программа сама автоматически разбивает на две составляющих МРОТ, плюс то, что сверху МРОТ, и берет разные проценты. Давайте посмотрим, как это все будет отображаться в РСВ-1. Создадим РСВ-1. Если за первый квартал мы сдаем, как сдавали, так и сдаем, то самое интересное изменение происходит за первое полугодие 2020 года. У нас появляется в подразделе приложение 1 у нас появляется две страницы. Страница 1 и страница 2. Здесь как раз у нас отображается, на первой странице у нас отображается то, что было посчитано, МРОТ, как было посчитано, так и на второй странице у нас отображается именно по вид тарифа с кодом 20. То есть это объекты, субъекты малого предпринимательства. Опять же, также здесь у нас тоже заполняется на две страницы. Также по такому же принципу здесь это разбивается сумма на две составляющие. Так работает закрытие месяца, считаются отчисления и заполняется форма РСВ-1.